Короче, мы на Альпике. На шесте, наверное, не пойдем. Потому что до нее еще идти 2,5 километра. Вон туда. И сама гора вон там. Вот она. Аж вон тут, вот здесь. Это капец. Наверное, чтобы на нее сходить, это нужно еще один день здесь заночевать. То есть нам надо сходить, вернуться. Это только к обеду мы вернемся. А нам надо еще собраться и спуститься к машине. Конечно, тут, блин, красиво, но